Зрочка, всім ефір громадського продовжує спортивна студія. Сьогодні ми говоримо про прийдешній бій Володимира Кличка з Тайсоном Ф'юрі, який вже зовсім скоро відбудеться, а саме 28 листопада, до нас в гості завітав журналіст Максим Розенко. Макс, привіт тобі. От ти так спантеличений чуть-чуть, тому що вже зовсім скоро бій, і мені здається, що суперник Володимира Кличка дійсно такий, що треба тримати себе в тонусі і розуміти, що. Дуже важливый поединок нас чекает, правда? Здравствуйте. Безусловно, это будет серьезной проверкой для Владимира. То есть, если сделать какую-то оценку, мы видим, что... По антропометрическим данным у Тайсона Фьюри целый ряд преимуществ. Он и выше Владимира на 8 сантиметров, на 10 сантиметров размах рук больше. И главное, Тайсон Фьюри моложе на 12 лет. Владимир уже 39. В этом возрасте каждый бой как последний. То есть каждый бой ⁇ это проверка. там год назад это была проверка был бой в Гамбурге с Кубертом Пулевым. Владимир выдержал эту проверку на отлично, накаутировал болгарина. Вот сейчас всё ближе, тем интересней, как же все сложится. Вот же ТК, що він вищий Володимира на 8 см, так? на 12 років молодший. Це показник. Правда? Ну безусловно, что мы знаем из истории бокса? Ленокс Льюис в 37 лет завершил свою карьеру. Кстати, последний бой был провел... в 39, правда? Да. Мохаммед Али в 39 напоминал бледную тень себя самого. Там был только один пример, когда за 40 там, Джордж Форман стал чемпионом, но он там 10 лет не был в боксе. Поэтому, ну как бы в принципе это уникально в 39 господствовать в хэви-вэйти быть чемпионом, но все равно каждый год он уже идет не в плюс а в минус. От телеканал HBO, який буде транслювати цей поєдинок, великий американський канал. Він зробив прев'ю цього поєдинку. Я пропоную нашим глядачам подивитися його, і після цього ми продовжимо. Prepare for a clash of giants in Germany. Go. With his 19th title defense and his nine-year reign as champ, king of the ring Vladimir Klitschko continues his chase to be the longest-reigning heavyweight champion since Joe Lewis. Right, hand by Klitschko. Now he faces his biggest challenger to date, Tyson Fury. Standing at an imposing six feet nine inches, this unbeaten, bold, brash Englishman looks to rewrite history and shock the world. Вот же эффектная как картинка. А как ты уважаешь, будет эффектным? Я думаю, да. Получается так, когда соперник соответствует Владимиру, да, там по метрическим данным, то всегда получаются очень зрелищные поединки. Я уже упоминал бой с Кубартом Пулевым год назад. Ну, также было еще где-то 3-4 боя, когда против Владимира выходил вот такого же телосложения боксер, и все было очень красиво. Отмечу, кстати, что прямая трансляция этого боя пройдет в 150 странах мира. То есть подобной географии не может похвастаться ни один боксер в мире. А от якщо порівнювати кількість країн на минулих поєдинках Кличка? Это больше количество скрин пока, да, где-то добавляется каждый бой плюс 5-7 стран. То есть я помню, я начал ездить на бои Владимира и Виталия еще с 2007 года, тогда порядка 100 стран в прямой трансляции да, транслировали эти бои. Сейчас уже дошли до отметки в 150 стран. Вот количество скрин, які транслюють поединок, як вони впливають безпосередньо на гонорары спаринг партнера Кличка? на спаринг партнера или соперника? Ну и на спаринг партнера и, и на суперных? Ну, спарринг-партнеры это немножко, и соперник это разные вещи. да? Есть а. тренировочный лагерь, который там подразумевает под собой определенные затраты. Вот. Гроши с трансляции на спарринг-партнеров не имеет Не имеют отношения. Ага, окей. Крайне редко это отражается и на сопернике, потому что есть контракт, где четко прописаны обязательства сторон. В боксе, кстати, не имеет значения, выиграешь или проиграешь бой. То есть есть контракт, боксер вышел на ринг, провел бой, он должен получить за него там оговоренный э, в контракте гонорар. Ну, например, какие гонорары получили братья Клички в эм... свой час? Ну, допустим, мы знаем, что возьмем приснопамятный бой Владимира с Александром Поветкиным. То есть получается, если есть стороны Промоторские компании не достигают соглашения между собой о финансовых деталях контракта, проводятся так называемые торги. Что это такое? То есть штаб-квартире боксерской организации, которая санкционирует этот бой, тогда это была ВБА, был проведен аукцион. В аукционе может поучаствовать Дон Кинг, Кличко, Кейту. А2, промоутерская компания. Uh -huh. Может прийти Владимир Молла тоже поучаствовать в этом аукционе? Только у меня немало грошей. Да, что если, например, аукцион просто скрывается с конверты. и там сумма от промоутеров, которые они выставляют, эта сумма ⁇ это и есть призовой фонд боя. То есть, кто выставил большую сумму, тот и победил. Та заявка победила, и промоутер организовывает бой, организует этот призовой фонд, а сам уже все доходы с боя как бы аккумулирует и забирает себе. Непогано можно подзаработать, правда? Ну, если касаться боя с Поветкиным, да, там почему стала достоянием общественности цифра? Потому что на торгах, да, она объявляется, ведется онлайн-трансляция, тогда торги единственный раз в истории там КМГ и КТУ, были проиграны торги. Но я думаю, что любая там, коммерческая организация мечтает о таком поражении. Потому что тогда э, на торгах победила российская сторона с Предложение 23 миллиона долларов и гонорар Владимира и его компании составил порядка 17 миллионов долларов. Окей, okay, а куда тут идут эти деньги, от продажи квитков, от телетрансляции, от спонсорства? Промоутер, який організовує бой, он е та його доход, я зрозумів. Дивись, наскільки мені відомо, поєдинок буде проходити в Дюссельдорфі, в Еспріт-Аріна. От ми можемо побачити цю арену. Це футбольний стадіон, так? Да. От ти казав мені перед ефіром, що Кличко три роки не бився на футбольних аренах, так і зараз повертається знову на футбольний стадіон. Чому так? Можливо, він не хоче. Да. Все объясняется достаточно просто. В Германии есть только три футбольные арены, полностью крытые, то есть где можно проводить там, мероприятия, в том числе и бои, в любое время года. Это в Дюссельдорфе, во Франкфурте, на Майне и в Гельзенкирхене. На всех этих трех аренах Владимир и Виталий в свое время да, проводили бои. Вот. Что же касается... Ну, Дюссельдорф-Фартовый? Тоже... Да, Ключков. последний раз боксировал с Мурмеком, нокаутировал его Владимир, это был март 2012 года. Ну, говорить о том, фартовый или не фартовый, Владимир Ключко проигрывал больше 10 лет назад, последний раз. Поэтому, вот я 7 лет езжу на все бои, да, какая бы эта страна ни была, и пока что горечи поражений, так сказать, испытать Владимиру и его там болельщикам, соотечественникам не пришлось. П Печас боя, на вмещает 55 тысяч, так? Нет, арена вмещает 45 тысяч, Вот, но под разные мероприятия можно повышать. Да? То есть э, устанавливается кресло да, на поле, и сейчас оно действительно будет вмещать 55 тысяч зрителей. По моей информации уже продано 54 тысячи билетов. 54. Да. Ну вот дивись, я на, на сайте що ще квитки продаются, від 31 евро. Э, Это много для такого уровня поединку? Нет, безусловно. Значит, ценовая политика 31 до 890 евро, но уже ВИПы все давно раскуплены и, и например, бой… То есть ты хочешь сказать, что нужно приходить на такого рода бой с биноклом, как в театр? Ну, что мы понимаем, по телевизору будет все равно смотреть лучше, если ты хочешь увидеть там все нюансы. Вот здесь атмосфера, то есть там как-то я познакомился с Андреем Воронином, да, известным нашим украинским футболистам. Вот он его пригласил Виталий на бой. Андрей тогда выступал в Бундеслиге за Герту, и он тоже был поражен. Говорит, я Телевізор смотрел, ну, от я прочувствовав атмосферу, якби как бы, це небо і земля, що не передати. Тому для того, щоб відчути атмосферу, можна дійсно э, прийти. От э, ти їздиш на бої, ти безпосередньо бачиш, що там відбувається. Поділися, яка там панує атмосфера, тому що 31 евро, євро ну якби на українські гроші це багато. Кстати, приедет 5000 британцев уже на этот бой. Они 7 секторов да, как бы арендовали под себя. Вот. Приедут в том числе Ультрас Манчестер Юнайтед и Манчестер Сити, так как Тайсон Фьюри родом из Манчестера. То какие-то перформансы перед боем? Ну, посмотрим, потому что когда в 2011 году Владимир бился с Дэвидом Хейем, тоже приехало очень много в Гамбург, прилетело англичан, там несколько тысяч, и они вели себя очень буйно. А что входит в этот квиток? Можливо, є якісь штуки, а, есть какие-то безкоштовные штуки, которые включают? есть VIP-билеты, это первая, вторая, третья категория, там от 395, по-моему, до 890 евро. Это включает посещение vip -пати. А что есть... там происходит? А, ну, народ <сум> до боя после отдыхает, играет музыка, столы усланы разными напитками и блюдами. То есть все красиво. Майже как у нас на Олимпийском? Я думаю, получше. Я зрозумів. Дивися, є інформація, що перед боєм Кличко посперечався на велику суму грошей з Ф'юрі, так? Что тебе известно про это? Может, ты знаешь что-то больше? Да, Владимир э, не говорил об этом споре. Я не знаю, может, это плод воображения Тайсона Фьюри, но допускаю, что это могло быть. Мы поговорили с членами фан-клуба «Братьев Кличко», вот 300 тысяч членов фан-клуба, и решили тоже предложить пари Тайсона Фьюри. То есть мы ставим 300 тысяч фунтов стерлингов э, и хотим поспорить с Тайсоном, что он не достоит. Он будет нокаутирован до 12 12 раунда. Он не услышит финальный гонг на своих э, двоих. Он щелкнет кедами, как это называется в боксерской терминологии. И мы напишем, безусловно, безусловно письмо его представителям. Посмотрим, как он отреагирует на наше предложение. То есть вы даже предлагаете больше, чем запропонувал сам Клычко, так? Да. Мы 300 тысяч предлагаем. Предлагаем спор на 300 тысяч фунтов стерлингов, что Тайсон Фьюри будет нокаутирован до 12 раунда. Ти гарантуєш, що ти цю суму не збираєш? А ми вже провели переговори. Повторюсь, у нас 300 тисяч членів. Ми там всі согласились по одному фунту. Сказали, що три дні надо на дінь. Окей, якщо Ф'юрі цей бій програє, відповідно програє парі, що тоді, куди цих 300 тисяч? Чи ти хочеш щось в нього? Нет, так 300 тысяч это мы ставим, он тоже должен поставить на кон тоже 300 тысяч, да, и на кон должен стоять 600 тысяч. Ну, в моем понимании это так. нормальный спор. Посмотрим, будет ли он готов принять наши условия. Мы до конца недели, надеюсь, узнаем. Ну, очень интересно. Мне здесь я в истории не не помню, что так, фан-клуб? Это вот мы сегодня поговорили, пообщались и решили, что вот на это стоит сделать. А расскажи трошки про фан-клуб, как туда потрапить и какие привилегии от участников этого фан-клуба? По поводу привилегий, сейчас вот буквально завтра будет разыгрываться поездка на бой, то есть по карточкам. Да? Каждый член фан-клуба имеет свою карточку фан -карт. и есть номер, и по этим номерам будет разыгрываться один из фанов, которому повезет, поедет в и Увидит своими глазами этот бой. Насколько мне известно, ты был первый украинский журналистом, жур... который взял интервью в теперешней уже дружины Володимира Кличка, Хайден, так, Пантьери. Вот какая она в жизни? Да, мне, кстати, понравилось очень этот момент. По-моему, был 2010 год. Владимир во Франкфурте проводил бой против Сэмюэля Питера. И вот, то есть, в отеле мы познакомились с Хейден, вот я предложил работу тогда в газете Блик, предложил ей как бы поговорить, она мило ответила на все вопросы, я ей там дал газету, она с ней сфотографировалась, пошла на встречу, ну дала свои, свои контакты, оставила. Ну, вот, скажи, просто. вот, вот беспрерывно перед боем она действительно хвалюется... Ну, как она, взагали, чисто по-людски, по-житейски? Во, вре... во время боя она очень эмоциональна, то есть, так как мне, может быть, немножко повезло, двум журналистам украинским дают места в рингсайде, да, и, так сказать, могу наблюдать за Хейден другими почетными гостями, то есть, невероятно эмоциональная, и, мне кажется, не только во время боев. А как по пливає вона і тепер народження дитини безпосередньо на сім'ю Кличка. і рождения... на його подальшу кар'єру, відповідно. Після народження дочки Володимир як-то відмітив, що е я не хочу, щоб мой ребёнок вырос і смотрел мои бои. ну, то есть дал понять, что он не будет выступать еще много лет. Но это одна сторона медали. Другая сторона это то, что в этом году Владимир подписал новый контракт, ну, компания Владимира КМГ, Кличко Management Групп, подписала новый контракт с их давним партнером, телеканалом РТЛ. Который Немецкий, транслирует да, на 4 немецкоязычные страны в Европе э, бои а, вот, э, Мы знаем, что э, последние годы Владимир в среднем проводит два боя в год И если он еще подписал на 5 боев, ну, как бы, значит он еще надеется хотя бы два года э, пробыть Саваншко э, будет заработать на ответ? Я думаю, что первый, ну, более детально ответ, ответить на этот вопрос можно будет поздно вечером 28 ноября После боя с Тесом Фьюри. Вот же, что у нас на кону? У нас на кону, то есть, Владимир будет защищать титулы WBA, IBF и WBO, так? Да, по доброй традиции Владимир ставит на кон все свои титулы. Хотя не обязан а, о, этого делать. То есть, претендент, он а, там первый номер по одной только версии какой-то. А, вот. И, ну, зачем рисковать? Ты проиграл бой, да, по WBA. У тебя осталось еще там... Три пояса по другим организациям. Я как-то спросил у Владимира, зачем вы выставляете все пояса, ведь надо же ну, или перестраховаться. Но он уверен, я так понимаю, в победе. И, ну... Такое его решение. А какие у него перспективы до повернения в семью Кличко титулой WBC? Значит, для этого тоже ожидается бой в будущем году, скорее всего, в США с американцем Деонтаем Уалдером, который и владеет титулом WBC. Буквально в январе Уалдер проводит, я так понимаю, разминочный бой. Потом он должен встретиться с Александром Поветкиным, россиянином, который является первым номером э, рейтинга по ВБЦ И уже э, мы надеемся, что где-то на осень э, должен состояться этот эпичный э, мегафайт, э, объединительный унификейшн вот, между Владимиром и Деонтом Уалдером. И после всего можно идти на пенсию. Я как-то с Владимиром, Владимир приходил в музей достижения братьев Кличко, вот перед тем, как заезжать в тренировочный лагерь на этот бой, мы пообщались, и все-таки он сказал, что хотелось бы последний бой провести на НСК Олимпийский. Ну, будем сподеваться, что так и будет. Спасибо тебе, Макс, что завитал.